Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня мы с вами будем делать цветы из бумаги. Я очень давно делаю голландскую розу, причем, что меня ее просили сделать, я начала пробовать, и у меня ничего не получается. Это, знаете, есть цветы, которые вот никак не можешь с ними подружиться, но все равно я вам покажу именно то, что у меня получилось. Вы же можете брать такой же принцип создания цветочка, что-то менять, и, возможно, у вас получится просто идеальная голландская роза. И отвечу на вопрос, который я знаю, что будет 100% под видео. Из фоамирана эту розу я не делала, я не пробовала, и так же, как и все остальные цветы. Если я делаю из бумаги, я делаю ее из бумаги, если из фоамирана, то из фоамирана. Это совершенно два разных материала, и работать с ними совершенно нужно по-разному. Поэтому сравнивать бумагу и фоамиран я даже не хочу, потому что в любом случае цветы из нее получаются совершенно по-разному. Ну а теперь давайте приступать к моей розе. Вот она, так называемая моя голландская роза. Пересмотрев кучу фотографий, я поняла, самое важное в этой розе то, что она должна быть определенной форме. У нее должен быть снизу прямо такой выделенный бутон. И для этого мы будем делать основу в виде капельки. Размером она у меня приблизительно 4,5 на 3,5 сантиметра. Делаю я ее из самой обычной фольги. Мне кажется, это самый удобный и оптимальный вариант для того, чтобы делать основы для наших цветов. Ну и сами лепестки. Все лепестки у меня будут одинаковой формы. Это размер 3,5 на 6 сантиметров. Чем больше вы хотите розу, тем больше вы берете лепестки, тем самым больше у вас должна быть основа. Или наоборот, меньше основа, меньше лепестки. Я же выбрал для себя такой вариант. Я беру лепесток и ножницами подкручиваю сверху. Можно это делать, я думаю, на зубочистку, но тогда ваш край будет немножко по-другому закрученный. И начнем уже выгибать саму форму. Саму форму лепестку мы будем придавать именно снизу. Мы снизу лепестка выгибаем для того, чтобы в дальнейшем туда вставить именно нашу основу. Ну а сверху я стараюсь не растягивать лепесток. Тем самым у нас получается вот такая форма лепестка, в которую мы потом будем вставлять нашу основу. Она у нас получается одинакового размера. В итоге после обработки высота лепестка получается где-то 4,5 см. И таким образом мы будем делать все лепестки, кроме одного. Одним лепестком мы будем закрывать нашу основу. Я его просто сильно растягиваю и обклеиваю нашу основу. В итоге для своего цветочка я вырезала 8 лепестков. Вы же можете использовать количество лепестков любое, как больше, так и меньше, смотря насколько раскрытую розочку вы хотите. В цветочках, которые у меня лежат на столе, в них 10 лепестков. Вот таким образом мы закрываем нашу основу, а теперь начинаем приклеивать лепестки. Первый лепесток я приклеиваю напротив нашего, так сказать, среза первого лепестка, для того, чтобы окончательно закрыть полностью всю основу. И фольга у нас нигде не просвечивала. Также я наношу клей снизу лепестка, немножко натягивая наш лепесток по бокам. Ну а также для нашего цветочка нам понадобятся сами листья и чашелистики. Начнем с чашелистиков. Я вырезала произвольного размера чашелист. Один такой чашелистик получается приблизительно размером 1 на 3-4 сантиметра. Даже если они у вас будут разные, это не принципиально. Я вырезаю форму лепесточка, делаю пару надрезов, чтобы у нас чашелистик был более объемным, и выгибаю посерединке. Делаю на такую розочку 5 чашелистиков. А теперь мы возвращаемся к самой розе. Все лепестки мы с вами уже подготовили и начинаем обклеивать нашу заготовку. Обклеиваю я по кругу. Вы же можете смотреть, приклеивать лепестки близко друг к другу, приклеивать где-то начиная от середины. Я думаю, если с такой розой начать экспериментировать, то у каждого она может получиться совершенно разной.
Я наношу клей снизу и потом закрепляю по краям. Я приклеивала свои лепестки приблизительно до середины предыдущего лепестка. Таким образом, я обклеиваю все лепестки по кругу, не делая никаких рядов. И если для этого понадобится больше лепестков, мы вырежем лепестки, или меньше, это ничего страшного. Смотрите, чтобы по окончанию внешний вид вашей розы вас устраивал. Приклеили все наши 7 лепестков. Также я по краям немножко еще подкручиваю лепестки. Сегодня я делала цветочек, на котором 7 лепестков, но и прошлая цветочка 10. Я уже больше лепестки вырезать не буду, закончу свою розочку так. Наношу клей на чашелистик и приклеиваю снизу. Распределяю так, чтобы все мои чашелистики поместились вокруг нашей розочки. Как я говорила, я делала чашелистики из остатков бумаги, поэтому некоторые у меня получились длинные, ну а некоторые короткие. Но вы уже смотрите сами. Конечно, когда все чашелистики одинаковые, цветочек смотрится более красиво. Обклеили. А теперь давайте приступим к самим листьям. Я думаю, все знают, как делаются листья. Я еще раз немножечко напомню. Для розы я буду использовать 5 листьев. Можно использовать одинакового размера, можно использовать разного размера. Обычно у розы самый первый верхний лепесток большой, остальные все поменьше. Я же делала большие листья где-то 4 на 5 сантиметров, ну а маленькие у меня 3 на 4 сантиметра. Разрезаю и вклеиваю внутрь проволоку. Вклеиваю проволоку для того, чтобы потом нам можно было их хорошо соединить и выгнуть. Ну еще смотрите, я часто вижу самую большую ошибку. У листа центральная прожилка идет посередине, не сбоку. Поэтому всегда, когда вы вырезаете форму листа, обращайте на это внимание. Потому что в композиции не очень красиво смотрится, когда центральная прожилка где-то уплыла в сторону и лист смотрится неестественно. Я вырезаю листики с маленькими зубчиками. Вы же можете вырезать простые листики, как у вас это уже получается. С обратной стороны центральная прожилка у нас смещается, так как мы наносили клей и вклеивали туда проволоку. Но при создании листа мы всегда должны обращать, чтобы лицевая сторона у нас была сверху. Также для тонировки я решила использовать масляную пастель. Вы можете использовать масляную пастель, сухую, акварельные краски, гуашь, фломастеры, все, что у вас есть, так как это бумага и на ней рисует все. Я наношу пастель на саму губку и буду немножечко тонировать. Пастель я выбираю красного цвета. Я раскладываю так, как у меня будет выглядеть моя веточка, и собираю все листья вместе. Беру 3 листа верхних, наношу капельку клея и тейпирую. Тейпирую я обычной гофрированной бумагой. Можете использовать тейп-ленту. Немножечко прокручиваю и приклеиваю еще 2 листа. И в итоге у нас получается вот такой лист, на котором находится 5 листиков. Ну а теперь соединяем все вместе. Берем точно так же отрезок гофрированной бумаги, растягиваем его, наносим клей и начинаем тейпировать стебель нашего цветочка. Делайте все аккуратно, чтобы клей у вас нигде не вылазил. Немножко тейпирую, приклеиваю лист.
И у нас получается вот такая роза. А сейчас я отвечу на один из таких вопросов, которые очень часто начали задавать, особенно на моей странице в Instagram. Какая бумага лучше? Чем отличается гофрированная бумага от крепированной? В принципе, ничем. Что гофрированная, что крепированная – это одно и то же название. Как говорят слова-синонимы. Единственная разница в этом, очень часто пишут, это сама плотность. Есть плотность и 25 грамм, есть плотность максимум, по-моему, вот 180. Может, я и ошибаюсь. Поэтому вы должны выбирать для себя. Обычно для цветов, которые делают из бумаги, выбирают бумагу именно плотностью 180 грамм. Но уже для детского творчества выбирают бумагу очень тоненькую. Ну а также, где ее приобрести, я покупаю в цветочных магазинах. Возможно, мне повезло, в моем городе, как оказалось, очень много таких магазинов. Точно так же есть магазины для творчества, в которых продается эта бумага, поэтому ищите там. Если вы там не находите, то вбивайте в интернете, и вам выдаст огромное количество интернет-магазинов, где можно ее приобрести. Выбирайте уже ту стоимость, которая вам подходит, и место поближе к вам. Потому что я думаю, что если я из Бреста, и вы будете жить, так сказать, где-нибудь там на севере, то явно вы из Бреста бумагу заказывать не будете. Поэтому выбирайте самый удобный вариант для вас. Ну, если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие видео. Ну, а мы увидимся с вами уже совсем скоро. Пока-пока!